Привет, меня зовут Полина, и это мой влог из Нижнего Новгорода. Ехала я вместе с мамой на поезде из Ижевска с большой ночной остановкой в Казани, где мы смогли выйти и прогуляться. В 7 утра мы приехали, сдали вещи в камеру хранения на 6 часов и отправились гулять по нижней части Нижнего. От ЖД вокзала пешком дошли до Стрелки, по дороге насладились прекрасной погодой, летним солнцем и тишиной, насколько это возможно в большом городе. Красивейшая нижегородская ярмарка и сувенирные домики, конечно же, были закрыты, поэтому мы пофотографировались и пошли дальше. Еще немножечко видов покажу для вас. Александро-Невский собор, сама Стрелка. На обратной дороге мы зашли позавтракать во вкусную точку, прошлись по жилым улицам и скверам, зашли в ТЦ «Республика» и ЦУМ, забрали вещи и поехали заселяться в квартиру. Так как квартира располагалась в верхней части, рядом с ТЦ «Небо», то после заселения мы отправились в Золотое Яблоко, где провели несколько часов и решили, что до набережной совсем недалеко, поэтому пошли пешком. На этом кадре можно увидеть берег, где стоит собор. Даже не верилось, что утром мы были на той части города. На этом наша прогулка не закончилась, мы пошли в замечательное кафе «Волжской кухни» с потрясающими блюдами, а затем вернулись на набережную, чтобы насладиться красивейшим закатом и невзначай попали на музыкальный квартирник от проекта «Столица закатов». На второй день мы решили посетить Нижегородский Кремль и увидеть Чкаловскую лестницу. Погода была пасмурная и срывался дождь, но это не помешало нам, а только сыграло на руку, ведь получились замечательные фотографии. Территория Кремля поражает, ее однозначно не пройти за один день, поэтому мы приняли решение посетить эту достопримечательность чуть позже, вместе с экскурсоводом, подняться на Кремлевскую стену и послушать немножечко истории о его возникновении, об основании вообще Нижнего Новгорода. В принципе, я думаю, что будет очень интересно. После прогулки мы отправились на знаменитую улицу Большую Покровскую, на которой очень много магазинов, кафе, кофеен и так далее. Конечно же, зашли в сувенирный магазин, никакая поездка не обходится без этого. Магниты, куклы, посуда, расписанная в разных техниках, шкатулки, пряники, чаи, мед, варенье, можно перечислять просто бесконечно. Мы выбрали несколько сувениров для родных и близких и пошли дальше. Невероятно красивое здание, которое оказалось Сбербанком. Кто бы мог подумать, что в таком сказочном месте будет находиться банк. Второй день запомнился нам больше всего, потому что был наполнен приятными моментами. Мы здорово погуляли, отдохнули и развеялись. А на третий день мы вновь гуляли по верхней части Нижнего, потом по нижней части, так как выселение было в 12 дня, а поезд в 10 вечера. Что ж, вот такой небольшой travel-влог у меня получился. Буду рада видеть ваши лайки и поддержку нового формата.